Всем привет! Очередное стихотворение из сборника «Смысл надежды». Кто стучит? Наш Христос стоит у двери сердца, хочет Он войти в него и жить. Но об этом, чтоб занять там место, хочет Он с тобой поговорить. Се стою у двери и стучу. Кто стучит ко мне в такую пору? Я прислушался тихонько и молчу. Пусть стучит к соседу, он откроет, а ко мне потом пускай приходит. Не последний раз он мимо шел, на пути обратном пусть заходит. Ничего, он постучит еще. Се стою у двери и стучу. Как не кстати принимать прохожих, нужно все прибрать, зажечь свечу. Пусть идет, потом вернется, может. Я как раз уже стану свободен, я все сделаю и буду его ждать. Я спрошу его, устал ты или голоден, вот тогда могу и помощь оказать. Се стою у двери и стучу. Подожди еще немножко, Боже, я закончить все дела хочу. Ты постой, а я открою позже. Знаю я, ты очень терпеливый. У меня сегодня времени в обрез. Я сегодня без тебя счастливый. Обязательно открою в другой раз. Се стою у двери и стучу. С кротостью, с терпением ожидаю, принуждать тебя я не хочу. Жду, как скажешь, Боже, открываю. Но пока приходится мне ждать, и при этом, не умолкая, неустанно в дверь твою стучать, об опасности предупреждая. Се стою у двери и стучу. Ты меня оставил за дверями, я немножко от тебя хочу, чтобы шел ты верными путями. Дальше играет музыка «В двери закрытые поздней порой». И после первого куплета такие слова. Кто это в дверь стучит? Следующий куплет музыки псалма «В двери закрытые поздней порой». И после второго куплета такие слова. Кто-то опять стучит. И после третьего куплета это Христос стучит. Открываю, Господи, Тебе, заходи и впредь живи со мною. Надоело жить мне в темноте, а на свет я выйду лишь с Тобою. Человек, прислушайся, быть может, Иисус к тебе стучит давно. Он зайти к тебе желает тоже. Распахни все двери и окно.